Генеральская семья проживала в просторном бельэтаже, а семья привратника в тесном подвале. Их разделяло большое расстояние, не только весь первый этаж, но и табель о рангах. Но все же обе семьи жили под одной крышей, и из обоих жилищ открывался прекрасный вид на улицу и двор. На дворе была лужайка, а на ней росла роскошная цветущая акация. Под нею в летнее время часто сиживала разряженная нянька с еще более разряженной генеральской дочкой, малюткой Милией. А перед ними выплясывал босоногий сынишка привратника. Малютка улыбалась ему и мило протягивала ручонки. Если генерал видел в окно такую милую картинку, он кивал головой и говорил «Шарман». Генеральша была намного моложе своего мужа и по годам годилась ему в дочери. Она никогда не смотрела из окна во двор, но отдала няньке приказание, чтобы она позволяла мальчику из подвала забавлять ее малютку, но не смея дотрагиваться до нее. И нянька строго соблюдала приказ. А солнышко одинаково светило и в бельэтаж, и в подвал. Акация расцветала из года в год. Расцветал и сынишка привратника, не дать мне взять свежий тюльпан. Генеральская же дочка была бледненькая, нежненькая, как розовый лепесток акации. Теперь она редко появлялась во дворе под деревом. Девочка дышала свежим воздухом в карете, катаясь вместе с мамой. Увидя из окна кареты привратникова Георга, она всегда кивала ему головкой и даже посылала воздушные поцелуи, пока мать не объявила ей, что она уже слишком велика для этого. Однажды утром Георгу пришлось подняться генералу с газетами и письмами. Проходя мимо чуланчика под лестницей, он услышал там какой-то писк и подумал было, что туда забился цыпленок. Но оказалось, что там схлипывает генеральская дочка, вся в кисее и кружевах. «Только не говори папе и маме, они рассердятся», — сказала она. «О чем, барышня?» — спросил Георг. «Все сгорит», — ответила она. «Там горит». Георг отворил дверь в детскую и ахнул. Оконные занавески почти все обгорели, а карниз ярко опылал. Мальчик подпрыгнул, сорвал занавески и позвал людей. Не будь его, вспыхнул бы настоящий пожар. Генерал-генеральша подвергли Эмилию допросу. Я только взяла одну спичку, чиркнула, а она сейчас загорелась, и занавеска тоже. Я стала плевать на нее, чтобы потушить. Плевала, но у меня не хватило слюней. Тогда я убежала и спряталась. Я боялась, что папа и маман рассердятся. Плевала, заметил генерал. Это еще что за слово? Ты его слышала когда-нибудь от папы или мамы? Это все оттуда, из подвала. Но тем не менее маленькому Георгу все-таки дали целых 4 скиллинга. Он положил их в копилку, а когда там набралось необходимое количество монеток, смог купить себе ящичек с красками, раскрашивать свои рисунки, которых к тому времени у него накопилось много. Картинки как будто сами собой сыпались на бумагу с кончика его карандаша. Первые же раскрашенные рисунки были подарены маленькой Эмилии. «Шарман», — изрек генерал. И даже генеральша была вынуждена осознаться, что у мальчика несомненный талант художника. Генерал-генеральша были люди знатные. На карете их красовалось целых 2 герба. У каждого из супругов был свой. Генеральшин герб красовался и на всем ее белье, даже на ночном чепчике и туалетном мешке. Ее герб был такой драгоценный. Он стоил ее отцу много блестящих червонцев. Ни отец, ни даже дочка не родились с гербом. Это отлично помнили все, кроме их самих. Зато герб ее мужа был древний и крупный. И один то герб довольно тяжело носить на себе. А тут их было целых 2. Поневоле затрещишь по всем швам. И не мудрено, что разряженная гордая генеральша выезжала на придворные балы с таким шумом и треском. Генерал был стар и сед, но хорошо держался в седле. Он это знал и ежедневно выезжал верхом, в сопровождении слуги на почтительном расстоянии. Являясь в общество, он тоже держал себя так,
как будто смотрел на всех с высоты седла. Орденов у него было столько, что уму непостижимо. Сам он, впрочем, был тут ни при чем. Он вступил на военное поприще еще очень молодым человеком и участвовал во всех больших осенних маневрах в мирное время. От этой эпохи у него сохранялось еще воспоминание, анекдот, единственный, который он знал и рассказывал повсеместно. Его унтер-офицер отрезал и взял плен одного из принцев, которому пришлось со своим маленьким отрядом въехать в город позади генерала в качестве его военнопленного. Об этом то незабвенном происшествии генерал и рассказывал вот уже многие годы, никогда не забывая привести памятные слова, которые были при этом сказаны. Генерал, возвращая принцу шпагу, сказал: «Только мой унтер-офицер мог взять в плен ваше высочество. Я никогда». А принц ответил: «Вы несравненны». На настоящей же войне генерал никогда не бывал. Когда шла война, он шел дипломатической дорогой и прошел 3 иностранных двора. По-французски он говорил так хорошо, что почти забыл свой родной язык. Отлично танцевал, ездил верхом, и ордена вырастали у него на груди точно грибы. Солдаты отдавали ему честь, и одна из первых красавиц отдала ему честь, сделавшей генеральшей. Скоро у них появилась прелестная дочка, словно упавшая с неба. Так она была ангельски хороша. Сынишка привратника поначалу выплясывал перед ней во дворе, а потом, когда она подросла, стал дарить ей все свои рисунки. Она принимала их, играла ими и рвала в клочки. Она ведь была такая маленькая и очаровательная. «Мой розовый лепесток», — говорила генеральша, — «ты рождена для принца». А принц-то уж стоял за дверями, только никто этого не замечал. Люди предпочитают не видеть дальше своего порога. А на медне наш мальчуган поделился с ней бутербродом, сказала жена привратника. Он был без сыра, без мяса, но понравился ей, что твой бифштекс. Тот бы садом поднялся. Узнай об этом генерал с генеральшею. Но они и не узнали. Да, Георг поделился с Эмилией бутербродом. Он бы поделился с ней своим сердцем. Знай только, что это доставит ей удовольствие. Он был мальчик добрый, развитый, умный и уже посещал вечерние художественные классы, чтобы хорошенько научиться рисовать. Эмилия тоже преуспела в науках. Она говорила по-французски со своей Бонной и брала уроки у танцмейстера. «К Пасхе Георг наш будет конфирмован», — сказала жена привратника.